Ты знаешь секрет природного источника энергии? Сегодня мы расскажем о мукуне жгучей, экстракте с концентрацией 15%, который поможет зарядить тебя на целый день. Принимай 1-2 капсулы в первой половине дня за полчаса до еды, запивая немногим количеством негазированной воды. Курс 2-3 недели, а между курсами обязательно делай перерывы не менее 2 недель. Совмещай мукуну с витаминами группы В6 для стабильного эффекта, а также можешь использовать стимуляторы с уменьшенной дозировкой. Помни, прежде чем начинать, проконсультируйся с врачом. Хочешь знать больше о натуральных добавках? Подписывайся на наш канал по ссылке в био.